52 года назад на ветке Ивдель-Обь открылась станция Картопья, а 1 ноября 1966 года приказом начальника Серовского отделения Свердловской железной дороги она переименована в Верхнекондинскую. На юбилее железнодорожной станции побывала и наша съемочная группа. Состав 40 вагонов закрепили, один счетный, один с нечетной, тормозные башмаками с накатом оцепляемся. По готовности 4 птицам 15, шукотовчи 4 белые. Недолго, на пути, понятно, состав 40 вагонов закрепили с электростанции. Ирина Корнилова уже более 15 лет работает дежурной на станции Верхнекондинской. Общий стаж в АО РЖД почти 25 лет. При выборе профессии ее не испугал ни напряженный график, ни большая ответственность. В наши обязанности входит прием отправления пассажирских поездов, прием отправления грузовых поездов. Формируем грузовые поезда на Приобье, на Нягань, на Серов, на Агириш формируем поезда. Ставим вагоны под погрузку, под выгрузку. История станции берет свое начало в далеком 1964 году. Тогда 30 первопроходцев-железнодорожников работали в небольшом вагончике. Не было ни здания вокзала, ни локомотивного депо. В период активного освоения нашей территории на Верхнекондинской трудилось уже более 100 человек, которые отправляли на Большую Землю до 50 вагонов леса в день. Коллектив станции Верхнекондинская на данный момент, как движенцы, это у нас 33 человека. У нас 6 дежурных по станции, 12 составителей, 6 приемоздатчиков, 6 операторов. Самая главная наша задача – это перевозка пассажиров, прием и отправление грузов. Занимаемся мы это ежегодно, то есть круглосуточно этим занимаемся. Станция работает. У нас нет, как, например, самолеты, что они иногда не летают. Мы всегда, у нас пассажирские поезда ходят. И стараемся, что все качественные и количественные показатели мы выполняем. Сегодня помимо пассажирских перевозок Верхнекондинская занимается отправкой щебня и других грузов. На станции работают несколько трудовых династий. В коллективе сложилось немало добрых традиций, одна из которых – постоянное внимание ветеранам, ушедшим на заслуженный отдых. Поздравления в честь 50-летнего юбилея в детской школе искусств принимали и те, кто стоял у истоков, и те, кто ныне обеспечивает безопасность пассажирских и грузоперевозок. Благодарственные письма главы района, города и руководства Свердловской дирекции стали лучшим признанием труда работников Верхнекондинской. И пусть бегут все время поезда, меняются ролями поколения, и Верхнекондинская вечно бы жила, работала на благо населения. Ирина Пекуш, Артем Крюков, Владимир Щекалев, телеканал Первый Советский. Дорожное Советский 104 FM.